Иди у меня. У меня сухарик есть, смотри, на. У меня только сухарики. Больше ничего нет, на. У меня сухарики вот такие есть. Он знает, что там есть усилитель вкуса, поэтому аккуратный. Нет, нет, не тот сухарик. Нет, это все, это не отбирай у меня. Классный. Ну, сухарики. Вова, дай, пожалуйста, мне. Я хочу кинуть ему. Он меня хочет все забрать, видишь? Дарина, у него очень крепкий клюв, кстати. Ну что я тут? Скажи, это моя подушка. Это моя подушка. Не дам. Ты какой хитрый. Все, теперь и наливай ему, и дай закусить. Ворон. А чубка где наша? Это моя подушка. Оля. Вов, дай, пожалуйста, один сухарик, я кину его. Слушай, какие они большие. Ворон. Иди сюда. Ну сюда, ворон здоровый. Шо ж ты вьёшься? Она там... Вы сюда подошли, он здесь сидит, что ли? Он сначала вот здесь вот на домике сидел. Нет, там вот, нет, на домике сидел, потом мужчина подошел туда. Он ему раз прыгал. Ну а я спросил, говорю, ручной, говорит. Это ворон, да? Ворон, говорит, он общается, говорит. Да хороший наш ворон. Но он вообще охраняет эти места. Да. Маша, возьми его, нет? Давай попробуем. Может, мне попробуем? Да ладно, папа, ну сейчас, ей сейчас как раз спать надо. Пускай посидит немножко у папы. Видишь, Филипп, какой умный ворон? Он меня уже обкрутил. Ох ты какой! За что они, ну хватит? Ну ты не бойся, дай ему. Филипп! Да? Вова, да? Вот оно! На. Ты ему только кинь, Филипп. Кидай ему. Волан! Волан! Ты хороший, ты хороший, ты мудрый, ты добрый. Вон, смотри. Да, дочь, на территории пускай там пасется. Вот это просто. Нет, тебе нельзя идти. Мы хотя маленький нельзя. Нет, хорошо, тут вот пару деньков пронести, конечно. Ну, красавец, ворон. Прям удивительный. Да, это филиппинцы, которые уже здесь. Это мудрая птица. А уже здесь какие? Это необычные вороны. А чтобы он не опасный был, надо не двигаться. Да. Тихо, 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 тихо. Без паники. Он играет, Дарин. Дарин, он не укусит, не бойся, не бойся даже, не бойся. Он, Дарин, Дарин, он меня за штанину уже хватанул. Пошли, все, пойдем. Пойдем, а то он сейчас будет попрошайник. Пока-пока, ворон. Пока-пока.